Привет! В этом обзоре вы узнаете о новинке от компании Blackview. Смартфон, который, на мой взгляд, опоздал так лет на 4. Объясню почему сейчас. Этот смартфон действительно классный, и при этом у нас версия не Pro. Blackview BV9220. Не Pro. Я представляю, если сделают что-то похожее Pro. В принципе, у компании Blackview есть много моделей, более дорогих. Эта модель на старте продаж стоила $199, а сейчас она стоит в среднем $248. Правда, есть еще и купоны. Но почему я упомянул, что данная модель на 4 года опоздала? Потому что я был владельцем 4 года назад смартфона Blackview BV6820 Pro. И я очень хотел этот смартфон. Он тоже был противоударный. Сейчас вы видите кадры именно этого смартфона. Обзоры есть на канале. Распаковка, обзор. Потом спустя полгода отзыв, а по-моему даже больше. И в итоге тот смартфон еще продолжал жить спустя 1,5 года, как я его потом продал. Я им пользовался долго. Мне он очень нравился. Но в нем не хватало много того, чтобы я хотел видеть на тот момент. И вот в этом смартфоне наконец-то это все стало появляться. Стереодинамики, хорошая камера, большой экран, сочный экран. Прям такой, знаете, почти как будто бы AMOLED. Хотя здесь стоит IPS-матрица. И здесь есть еще много интересных фишек, о которых я вам расскажу. Цена достойна этого смартфона. Я не знаю, что говорили в других обзорах блогеры, но я, как всегда, расскажу всю правду и свое личное мнение. Садитесь поудобней, ставьте уже лайк за труды, а может быть не спешите, в конце поставите его, но не забудьте. Вы на канале Заградчики Обзоры, Техноканал. Меня зовут Сергей. Поехали! Смартфон достаточно современный, на упаковке указаны его самые главные преимущества, о которых я вначале упомянул. Вдруг вы подумаете, я не буду смотреть обзор, потому что вдруг параметры слабоваты. Нет, друзья, параметры очень хорошие. Процессор J96 от МТК или МТК 6781, 8 ядер, 2 ГГц максимальная частота. 50 мегапикселей камера задняя, широкоугольник, 8 мегапикселей есть вспомогательный модуль и 16 мегапиксельный передний. 8 оперативки, 256 встроенных и разрешение экрана 1080 на 2048 HD+. И диагональ 6,58. 12 Android, и посмотрите на эту наклейку. Эта наклейка говорит о том, что можно расширить 8 гигабайт оперативной памяти до 14, плюс 6. Да, за счет встроенной. Но встроенной здесь прям таки очень много. 256 гигабайт. Больше того, здесь лоток на 2 сим-карты плюс карта памяти. А значит, можно еще плюс 1 терабайт. 256 встроенных и плюс 1 терабайт. 1 терабайт. О! На упаковке указано, что здесь есть аудиоэффекты от Harman Kardon. И также ArcSoft, программное обеспечение, которое обрабатывает эти снимки. И да, камера действительно хороша. Я не скажу, что как у флагманов у компаний Xiaomi или других компаний каких-то, но здесь, как для противоударника, отлично. Будем все тестировать, все расскажу, все проверил. И да, дорогой зритель, этот смартфон сейчас у меня в руках после того, как он был вот в этом состоянии, в этой подводной среде. Дальше все эти тесты вы увидите, так что не будем забегать наперед. Давайте посмотрим комплектацию. Помимо наклеенной на сам смартфон пленки защитной, которая защищает экран Corning Gorilla Glass, в комплекте мы еще получаем, помимо инструкции, вот такую вот ключ-скрепку для извлечения. Своего рода такой медиатор для того, чтобы открывать лоток SIM. Он выполнен из пластика, но скажу, что мужским ногтем большого пальца с легкостью открывается данный лоток. Вдруг у вас с собой не будет. Но это не значит, что он легко открывается и легко может туда попасть вода. Нет, он уже был на тестах. Смело заявляю, что держится все здорово. Теперь кабель USB Type-C. Причем с обеих сторон. USB Type-C на USB Type-C. Фирменный, толстый, уплотненный, который способен передавать соответствующий ток заряда. А здесь на 66 Вт зарядка. И на канале уже вышло видео вот здесь в подсказках, за сколько он реально заряжается и как быстро восполняется. Если вдруг хотите убедиться в этом, то посмотрите этот обзор. Но я вам скажу сразу, что заряжается он за 45 минут.
Великолепно. При этом нету нагревания. Я также тестировал в этом видео. Зарядный блок качественный, скоростная зарядка, максимальная 21 вольт, 3,15 ампер, 66 ватт. Ну и другие параметры вы видите. Здесь USB Type-C, он весь выполнен в матовом стиле, лишь вот эта полоса. Что здорово, не будет видно царапин. И здесь тоже все матовое. Кабель, все, комплект, то, что нужно. При этом аксессуары у компании Blackview работают, прямо вот знаете, телефоны умирают, а устройства работают дальше. Почему? Потому что уже не один смартфон или планшет прошли через мои руки, и они до сих пор работают у друзей, знакомых или тех, кто к нам обращался, кому мы помогали покупать. Как, собственно, и этот смартфон мы помогли купить другим нашим знакомым или те, кто к нам обращается. Этот смартфон заказала девушка. Что-то искала, что не боится падений, воды и чтобы был хороший экран, хороший звук. И хочу заверить, Татьяна, зная немножко ваши переживания, что вам этот смартфон все-таки должен понравиться. Хотя что-то повлияло на ваше мнение, посмотрев какие-то обзоры других блогеров, но в моих руках много было смартфонов, и я скажу, что этот смартфон очень хорош. Это мое личное мнение. Конечно же, решение за вами. Татьяна сказала, что все-таки хочет его продать, но сначала посмотрит мой обзор. Татьяна, спасибо за доверие. Ну и теперь давайте проверим еще блок питания. Какие протоколы зарядки он поддерживает, чтобы вы знали, что еще можно будет заряжать. Подключаем все родное и используем вот такой вот специальный тестер. Все, что сейчас будет светиться зеленым, это значит, что это устройство поддерживает данные технологии зарядки. Да, ребята, он даже больше поддерживает. Посмотрите, PPS 68 Вт и 2, 68,2. Это значит, что поддерживает Power Delivery 3.0. Можно заряжать и технику Apple 2.4, и другую технику 20 вольт. Отлично. Я даже проверял, 21 выдает. С комплектацией разобрались. Теперь изучаем его внешний вид. Конечно же, это гигант. Это гигант, но не толстый, потому что есть и потолще модели. Его вес составляет 310 грамм, а размеры вы видите на экране. Это достаточно современный смартфон. Корпус собран из поликарбоната, защитные специальные протекторы, внешний вид, дизайн. И скажу, что даже слегка модуль камеры защищен. Вот если присмотреться, есть легкий выступ. Но если вдруг захотите прикупить еще и чехол к нему, то уже, кажется, появился в продаже. Ссылку я на него оставлю в описании. Огромным плюсом есть то, что есть вот такое вот место для крепежа, чтобы можно было подцепить либо на руку на ремешке, либо на груди носить, то есть на шее. Плюс он еще слегка выступает, и над поверхностью, если вот так вот его положить на поверхность, он будет слегка приподнят. Для динамиков это никак не играет роль. Обычно когда-то здесь делали динамики, но сейчас динамик находится слева и справа на торце. То есть ниже экрана, вот здесь и сверху. Причем расположение у них смещено. Вот сверху находится левее от центра, а снизу правее. Здесь располагается микрофон, еще один микрофон находится здесь, и рядом с ним также располагается еще одно отверстие. Это отверстие для барометра, правильно, вы не слышали, здесь он есть. Сверху больше ничего здесь нет, кроме как динамика, и здесь у нас отметка той же системы аудиоэффектов Harman Kardon. Снизу также располагается заглушка, защищает гнездо, сюда подходит любой USB Type-C кабель. Гнездо USB Type-C не защищено от влаги, поэтому здесь и предусмотрена заглушка. Здесь у нас не только вход для зарядки, но и для подключения кабеля OTG. Кабель подключается, мышку, клавиатуру или флешку внешнюю, а также этот порт поддерживает зарядку других устройств. Сейчас я покажу, как это происходит. Беру кабель из комплекта USB Type-C, подключаю к этому смартфону, и другой конец USB Type-C подключаю к смартфону Poco X3 NFC. При этом на этом смартфоне у нас выскочила вот такая вот информация. Режим работы USB, и нажимаю «Еще». В режиме «Еще» в самом низу зарядка подключенного устройства. Как только я нажимаю, посмотрите, пошла зарядка, причем пишется, что ребята, быстрая зарядка, отлично. Хотя здесь не Powerbank аккумулятор, то есть я имею в виду, что аккумулятор не какой-то там 10 тысяч, а всего 5. Но этого достаточно, ребята, чтобы он вам прослужил несколько дней. Если вы пользуетесь как просто смартфоном, иногда камеру, мессенджеры и так далее. Конечно же, при определенной яркости, автономности и так далее. В режиме ожидания после зарядки в моем случае такой аккумулятор прожил около 5 дней. То есть он лежал,
был подключен к Wi-Fi, стояла сим-карта, и я им время от времени пользовался после того, как проводил определенные тесты. По поводу заглушки еще несколько слов, что она открывается налево, вот если вот так вот. Мне такой вариант заглушки влево, которая держится на своем держателе, нравится больше, чем когда открывается к вам сюда. Почему? Потому что вы здесь оттянули ее в бок, провернули вот так даже и вставляете свой кабель для зарядки. Но это на любителя. Сама заглушка держится, не отваливается. И чтобы сработала защита по технологии, этот смартфон защищен по всем стандартам, как по обычным, так и по военным. IP69 и MIL-STD H, это значит, что выдерживает и наезды, и падения. Ну, естественно, что все это бьется, но при других условиях другие смартфоны обычные, они просто крошатся в тех условиях, ломаются, а этот не боится ни грязи, ни пыли, ни воды, ни струй воды, ни давления и так далее. То есть все выдерживает. Естественно, что нужно заботиться о безопасности даже противоударных смартфонов. Чтобы защита вступила в силу, нужно заглушку хорошенько придавить, и чтобы она стала наравне с корпусом. Вот так. Это защита. Еще одно уязвимое место – это лоток для сим-карт, если вдруг слегка приоткрылось. Показываю, как он открывается. Беру палец большой, ноготь крепкий, переворачиваю корпусом к себе и засовываю туда ноготок. И вот так извлекаю. Вот. У самого лотка с сим-картами есть отличная прокладка. Она закругленная, и когда его извлекаем, этот лоток, мы видим, что здесь уже установлена сим-карта от Life, 2 нано-сим-карты и карта памяти. И обратите внимание, что там все тоже качественно сделано. Вставляем. На этом этапе он заходит легко, лоток сим. Потом, когда подходит вот к этому моменту, здесь надо прям так вдавить, и вы чувствуете, как он так оп, и зашел. Сейчас сработала герметично прокладка. 1,5 метра глубины, 30 минут без проблем. Будет лежать, ничего с ним не будет. Но мы же не говорим о долгих погружениях. Речь идет о обычном каком-то мгновенном таком падении в воду, в лужу, дождь, я не знаю, что-то случилось, вы со смартфоном упали в бассейн. Под водой можно снимать? Да, смело. 30 минут плавайте, ничего не будет. Единственное, после теста в воде, которые сейчас вы видите на экране, нужно подождать, чтобы вода отсюда высохла. Внутри, здесь, за этими отверстиями, внутри корпуса, я разбирал другие смартфоны по тому же принципу, уверен, и здесь собрано, находится специальная сетка с микроотверстиями, через которые невозможно пройти в воде. Эта вода проникает в эти углубления, и когда вы извлекаете, здесь так звук просто бубнит, потому что там находится вода, как будто бы вы набрали в рот тоже воды и пытаетесь разговаривать. Вам необходимо слегка вытрусить и дождаться, пока произойдет полное высыхание. Как снизу, так и сверху. Не бойтесь, если вы там видите пузыри воды. Это не страшно. Вы смело можете им пользоваться. Но не нужно смартфоны класть в теплые места, на батарею, там, в духовку или еще что-то. Этого делать не нужно. Самовысыхание. Точно так же убедитесь перед тем, как будете ставить на зарядку, что когда вы протерли от воды, когда он вдруг упал в воду, откройте заглушку, убедитесь, что там нет воды. Чтобы не было короткого замыкания, или же если вдруг даже не будет короткого замыкания, вода туда попала, но вы не заметили этого, ставите на зарядку, и спустя месяц-два происходит окисление. Как? Вы не досмотрели. Вот и все. Под лотком с сим-картами располагается специальная программируемая кнопка Push to Talk. Нажимаю, и вызывается у нас программа для того, чтобы можно было использовать данный смартфон как рацию. Нажимаете на программу, она записывает сейчас. Бросили. Программу, она записывает сейчас. И в ответ вам кто-то из друзей или тех, с кем вы находитесь в чате, отвечает вам. Это здорово, не надо никакие кнопки на экране нажимать. Опять нажимаете, сказали первый, я второй. Всем привет. Первый, я второй. Всем привет. Как на рации. Нажали, держите, разговариваете, бросили, перестала, произошла отправка вашего голоса. Ну и в настройках настраивается по одиночному нажатию, по двойному и по долгому удержанию. Можно запустить фонарик. Справа располагается 2 кнопки без люфта, кнопка громкости, кнопка включения. Она механическая, но можно не нажимать.
можно просто прикоснуться. Это же у нас и сканер отпечатка пальцев. Срабатывает просто изумительно. Показываю. Заблокированный смартфон, просто прикасаюсь, мгновенно происходит разблокировка. Прикоснулся, разблокировался, прикоснулся. Не, ну есть задержка, но, знаете, вот безошибочно срабатывает. Сколько я уже пытался, без всяких проблем срабатывает. Теперь разблокировка по лицу. Раз, и разблокировался. Так, нечестно будет, скажете вы, давайте через перчатку. Вот. Посмотрите, как быстро. Мгновенно меня видит и разблокируется. И обратите внимание, что сверху сейчас мигает датчик уведомлений. Вот, голубенький. Это у нас не последний здесь датчик уведомлений. Но скажу, что второй, о котором сейчас пойдет речь, он больше для красоты. Ну, может быть, не то, что для красоты, нужно приловчиться, потому что во время зарядки здесь этот индикатор располагается, вот он, вокруг кнопки IE, и он светится разными цветами. Но если речь идет о зарядке, горит красным. Если зарядился, горит зеленым. Этот индикатор работает, когда включен сам смартфон и заряжается. Если смартфон полностью выключен и вы его заряжаете, он не будет светиться. Светится только сверху. То есть, вдруг вы заряжаете его лежа к поверхности экраном, то тогда будет светиться и будете видеть. Когда слушаете музыку и вот в таком вот состоянии, этот индикатор работает. Сейчас я вам покажу, как это выглядит. Запускаем YouTube Music, включаем трек. И вот смотрите. Лично мне, если бы его здесь не было бы, я бы не расстроился. Но есть так есть. По поводу корпуса, здесь у нас, хотя он полностью из поликарбоната, выполнен в принципе как ванночка, туда вложены все платы и сверху приклеен экран, но бока, как и у смартфона, о котором я вначале упоминал, Blackview 6800 Pro, у него вставки по бокам из металла того же цвета. Кстати, касательно цвета, у него есть несколько цветов: черный, зеленый и оранжевый. Зеленый перед вами. Ну, что значит зеленый? У него рамка зеленая и вот эти вот пару вставочек. А сам 90%, если так выразиться, смартфона у всех моделей просто черный. И качество корпуса отличное. Даже спустя время он себя чувствует хорошо. После жестких падений остаются где-то слегка лишь видимые такие вмятины или слегка царапины. Ну, конечно, если его по асфальту пару раз кидануть, так вот как жабку, то, думаю, пострадает здесь все. Кстати, касательно экрана, то обратите внимание, что здесь имеется защита. Вот если вот касаюсь, я не достаю до края экрана, потому что вот эта окантовочка дает о себе знать. Если еще приклеить стекло, ссылку на которое я оставляю в описании под видео, то здесь будет защита прям вот класс, монолит. Благодаря вырезам на пленке, которая наклеена на экран из коробки, скажем так, явно видно, что там располагается вот в этом месте датчик приближения, датчик освещения. И здесь располагается над камерой. Камера у нас в капельке экрана, и там располагается динамик. Разговорный динамик громкий и также защищен специальной сеткой. Сейчас включена темная тема. Я ее отключу, чтобы вы увидели, как выглядит экран, если вы запускаете, например, звонилку. Обратите внимание, что края закруглены. Как в верхней части, так и в нижней имеется достаточно много места, но это никак не мешает. Экран сочный, яркий и действительно очень чувствительный сенсор на срабатывание в перчатках. При этом есть отдельный режим, еще активируется, даже наверное, в таких крепких перчатках будет все равно экран реагировать, потому что в перчатках я нажимаю, он срабатывает без всяких сложностей. И это тоже плюс. Сейчас покажу вам минимальную яркость. Убрал. Ничего не видно, правда? Это нормально. Но я вижу там. Может, и вы видите уже. Если максималочку, то на солнце будет отлично. И плюс у него еще явно видно, подстраивается экран как-то на солнце по-интересному, как будто добавляет контрастности. Есть ночная подсветка, добавляет желтизны. Конечно же, есть обратные цвета. То есть это своего рода так инверсия цветов. И здесь также, как я и говорил, есть темная тема. Также есть режим для чтения. Все превращается в монохром. Будет экономить и заряд, и беречь ваши глаза. Если любите много почитать, или же вам надо
продлить срок службы зарядного устройства. Но это еще не все с подсветкой яркости. Посмотрите, есть отдельный пункт уменьшения яркости, дополнительный режим. То есть вот сейчас максималочка стоит, есть автояркость. И, кстати, срабатывает очень хорошо, я сейчас покажу. Нажимаем на уменьшение яркости, посмотрите, если сейчас вот прикрутить, то вообще даже я не вижу, что там на экране находится. А в ночное время, или же если вам надо экономить, это очень поможет. Выключаем этот экономный режим и сейчас покажу автояркость. Нажимаем и смотрите, сразу подстраивается. Закрываю. Так, убавилось еще. Открыл. Сейчас увидит солнце. Оп, и подстроилось. Очень хорошо срабатывает, но мы пока оставим вот как есть. На максималочке. Экран сам по себе здесь действительно с отличным разрешением. И его самой еще главной фишкой, помимо всего вышесказанного, является то, что у него повышенная герцовка. Заходим в настройки, заходим в экран. И в самом низу есть раздел «Плавный экран». Да, 120 Гц уже установлено, но это и влияет на заряд аккумулятора. То есть чуть больше частота экрана расходует аккумулятор. Но если вы хотите сами настроить, выбирайте Smart режим. Он будет автоматически подстраиваться. Если же вы хотите вообще, чтобы только 60 Гц, это сильно влияет на глаза. Вот на этом примере вы сейчас слева видите, как срабатывает меню на 60 Гц, а справа на 120. Делаю те же движения. Понаблюдайте. Есть разница? Заметили? Если вдруг даже не заметили, но я глазами это чувствую, и те, кто сам владелец 120 герцовых или выше даже, может это подтвердить, что разница существенная и на глаза влияет очень сильно, если стоит меньше, чем 120 Гц. Сам экран передает отчетливо сочную, яркую, насыщенную картинку по контрастности, по цветопередаче, по разрешению, действительно все на высоте. Но хочу сказать, что явно видно слегка завышенные по параметрам цветопередачи цвета, оттенки и так далее. Конечно, к этому быстро привыкаешь, конечно, нравится смотреть там на сочный, красивый цветок, по значкам это тоже видно, но явно видно, что как кажется, здесь прям перебор. Это можно тоже настроить в параметрах экрана. Здесь вот есть яркий, есть стандартный, есть профессиональный. Вы сами можете настроить оттенки цвета по цветопередаче. Но это на любителя. Еще что мне не нравится, это вот фоновый цвет розовый для смартфона противоударного, который больше рассчитан для мужчин, какой-то такой слегка розоватый такой оттенок. И хотя есть пункт обои и персонализация, но вот тему здесь, в принципе, попробуем сейчас сменить, может что-то поменяется по умолчанию, зайдем. Здесь все равно розовый, что ж ты сделаешь? Поменялась тема, вернем эту тему, что была, но здесь еще есть пункт персонализация, стиль иконок и размер. Вот фонового цвета здесь нету, есть только обои и все. К сожалению, вот родной лаунчер это отображает вот так вот. На любителя. Я не могу пока повлиять с помощью встроенных, предоставленных от производителя функций как-то это изменить. Но зато, когда включаете темную тему, друзья, все это пропадает. Темная тема, вуаля, никаких розовых цветов здесь нет. Все здорово смотрится. Я лично вот так и люблю. Посмотрите, как классная цветопередача, значки, все понятно. Это, кстати, максимальный шрифт, больше установить нельзя. Здесь, в принципе, все стандартно. Давайте на что хочу обратить внимание. Есть отдельный пункт световой индикатор. Здесь вы его настраиваете. Это как раз вот этот индикатор. И вот эта отметка есть. Так, я запустил режим подводной камеры, кстати. Это делается двойным нажатием в моем случае. И чтобы его отключить, надо выключить смартфон. Теперь опять включаем. Разблокировка по лицу и возвращаемся в стандартный режим. Потому что другим способом нельзя выйти из подводного режима камеры, так как заблокировано управление сенсором. Все управление только по кнопкам, чтобы под водой сенсор ложно не срабатывал, так как он воспринимает это как нажатие пальцами. Вот здесь есть этот пункт звуковое сопровождение моих движений. То есть он будет реагировать на музыку, но не на звук, кажется, потому что я проверял, закрывал, а просто он понимает, что добавляется громкость, и как-то он с этим на программном уровне связан. Зарядка.
телефон, уведомления. То есть, когда звонят, он тоже будет мигать, и просто можно его вообще отключить, он не будет работать. В настройках экрана светодиод тоже настраивается. Зарядка, низкий заряд и непрочитанное сообщение. Вот этот, что сверху. Есть также отображение скорости интернета в реальном времени. Активация при поднятии. Отключаем. Смартфон лежит. Я такой его беру. О, смартфон. Он раз включился. Опустил, он не выключается. То есть, только на поднятие. Но видит мое лицо и реагирует. В жестах у нас отдельно управление как переключение между кнопками, так и настройка каких-то жестов. Снимок экрана 3 пальцами вниз, запуск камеры 3 пальцами вверх, настройка умной кнопки вот это сбоку в разделе жесты, быстрое включение камеры с помощью двойного тапа на кнопку, быстрый доступ, здесь появляется вот такое меню, посмотрите. И тут можно настроить свои какие-то приложения. Отключу пока. Также здесь изменяется навигация в системе, жесты или с помощью кнопок. Если же включена навигация с помощью кнопок, то здесь можно поменять расположение. Кнопку назад перенести налево. В дополнительных функциях у нас режим перчаток, запись звонков. Это значит, что вы можете полноценно записывать звонки. Сейчас я вам покажу как. И очистка динамика, а также расписание по выключению. Запись звонков. Включаем 54. 33. Поехали. Сразу появилась вот такая вот информация. В родной оболочке нету, но производитель Blackview пошел дальше. Ну реально надо, чтобы эта запись была. Нажимаю на... Послуга перенесення номера або МНП. Натисніть 7. Для з'єднання з консультантом контакт-центру натисніть девушка разговаривает, я разговариваю в фоне. прослухати меню 1, 2, ще 3, раз, 4, 5. натисніть То есть 9. автоматически не записала разговор, но меня записала. Пока сейчас девушка молчит, проверка связи. Зробіть ваш вибір. Громкую связь. Раз, два, три, четыре, пять. Отключаю. Громкость как динамика, так и разговорного, и встроенного отличная. Обратите внимание, срабатывает датчик без проблем. Отчетливо. Нажимаем стоп. И знаете, где искать эту запись? В диктофоне. Заходим в диктофон. Показывает, что вот был совершен диктофонный разговор, скажем так, но не номер отображается, что в принципе минус. И Услуга перенесення номера або... Запись вы, конечно же, слышали, как это слышал я. Четко слышно самого собеседника. Прям очень четко, что всегда больше играет роль. Ну и на фоне уже слышно меня. Давайте теперь проверим в максимальном качестве. Здесь, кажется, настройка высокого качества есть AMR и AAC. Мы оставляем этот режим и включаю запись. Проверка записи. Сейчас вы слушаете запись, причем, по идее, должна запись вестись в стереорежиме. Так как один микрофон находится здесь, шуршу здесь, и один микрофон находится вот здесь, шуршу здесь. И сейчас его просто возвращаю на стол и на расстоянии веду беседу. Раз, два, три, четыре, пять. Теперь подношу к рту проверка диктофона в Blackview BV9220. Все тесты вы на нем как раз сейчас и слышали. Причем можно делать отметочки. Вот здесь какая-то отметочка, вот что важное произошло в разговоре. Там, например, вопрос задал, теперь еще один вопросик, и здесь эти все метки стоят. Нажимаем стоп, сохранена, и вы ее слышали. Есть FM-радио, но без наушников не работает. Подключите наушники для использования в качестве антенны. Ну а так как здесь нет разъема 3,5, как вы поняли из того, что видели ранее, то нужно использовать переходник, либо Bluetooth гарнитуру, если просто хотите использовать звук в наушниках. Bluetooth гарнитуры... Обзор на нашем канале вот здесь, вот в этом плейлисте или подкасте. Можете посмотреть, кликнув сюда, если смотрите на YouTube. Или же оставляю ссылку в описании на этот плейлист. Кстати, одна из последних Bluetooth гарнитур, на которую я делал от бренда Motorola. Здесь тоже в подсказках можно посмотреть обзор на эту гарнитуру. Зайдя в настройки YouTube, 1440-60 кадров. То есть это 2К. То есть реально поддерживает самое высокое разрешение в видео, что очень здорово. Есть отдельно набор инструментов. Вот он, запускаем его, и здесь очень много классных фишек. Конечно же, есть компас, причем показывают вот в таком вот классном варианте. Ну, современный, скажем так. Если поднимаю, то здесь и уровень видно. Также, если сделать свайп, здесь можно увидеть, что есть уровень в компасе, то есть 2 в 1. Замер высоты, ну, это такая игрушка, не совсем нужная, не совсем работает. Фонарик, он отдельно запускается и реально очень яркий. Это плюс. И здесь можно закрыть щелчком вот так вот или включить SOS режим.
Причем происходит индикация, как здесь, но не какого-то кодового зашифрованного слова, типа «спасите SOS», а просто мигает. И здесь тоже есть индикация по краям. Вот нравится мне темная тема. Шумомер. Тишина. Раз, два, три. Чувствительный микрофон. И здесь отметка, хорошо ли это влияет на человека, в децибелах, как это отображает. Вот показано сейчас шумный, громкий голос говорит сейчас, и будет сейчас мигать какой-то другой режим. Ну, видно, как скакает, да, вот индикация. Вы простите, что я тут прям кричу, может, на слух это там во время просмотра влияет, но делаем тесты. Транспортир, зеркало, рингтон. Зеркало можно прям вот макияж себе делать или бриться, вообще здорово. Запускаем его, и здесь четко видно и камеру, и меня, и можно еще и настроить, рассмотреть. Прям таки все здорово. И здесь есть рингтон тревоги. Если вдруг вы попали в какую-то опасность, вдруг вас привалило, и у вас уже нет голоса кричать, или голос пропал, вы нажимаете и громкость вы регулируете. Теперь вспышка, тоже что в том режиме засос, и мерцание. Можете все три включить. Такой, как у пожарников, знаете, вот когда они не двигаются, что у них срабатывает датчик и начинает пищать, что-то похожее. Возможно, это тоже кому-то поможет. Лупа, ну тут реально прям вот, знаете, можно играться с макрорежимом, рассматривать на цветочках жучков и проводить какие-то исследования. Работает как с передней, так и задней камеры, и есть настройка вспышки. Настенный уровень. Можно что-то повесить, горизонтальный, вертикальный, при этом отображается камера. Отвес, что тоже здорово, видите, вот показано. И есть последнее, это барометр. Да, показывает атмосферное давление. Запускаем, и здесь вот высота над уровнем моря. И в двух стандартах HPA и MAHQ. Вот, отображается. Причем, когда этот датчик здесь прикрываешь, так, попробую показать вам это, он срабатывает. На отметки цифр, смотрите, скакают. Так как от моего хлопка или надавливания на датчик идет давление. Неестественное, физическое, а не то, которое атмосфера на него влияет. Ну, еще когда вот так вот делаю, тоже циферки меняются. Высота, вот. Смотрите, высота раз, уменьшается, повышается. То есть работает. Теперь давайте познакомимся с модулями. Запускаем камеру. Камера у нас богата по настройкам. Режим дополнения. Здесь есть ручной режим, есть макрос 50 миллионов или отдельный режим 50 мегапикселей. Его отдельно выводят, хотя я бы оставил просто снимать. Может быть, специально это сделано, чтобы много места не занимали. Но один снимок весит около 14 или 16 мегабайт. Режим портрет, панорама и монохром. В режиме красота здесь идет шлифовка лица, плюс есть интеллектуальный режим по настройке. Также, выйдя из него, обычный фоторежим. В обычном фоторежиме, как и в режиме видео, есть приближение цифровое, двукратное. Вот, видно здесь. Теперь обычное. А теперь, внимание, нажимаю широкоугольный. Отлично, посмотрите, как здорово. И с автофокусом, что интересно. Точно так же и в видеорежиме. Переходим. Это широкоугольный. Это обычный. Вот. И приближение. Отлично. В настройках имеется возможность выбрать 2К, но тогда нету широкоугольного. Если включаем 1080, как фото, так и в видео широкоугольный становится доступный. И делать снимки отлично, и съемку вести великолепно с его помощью. Ну и, конечно, отдельно есть и ночной режим, как в режиме видео, так и в режиме фото. Вот он. И причем он доступный вместе с широкоугольным. Но лучше использовать родной объектив, то есть основной, чтобы делать эти фоторежимы. В настройках зайдем сюда. Здесь есть полноценные настройки, включая водяной знак, и куда сохранять, если есть карта памяти. Как снимают эти отличные модули для такого противоударного смартфона? Обычно здесь не так все, как заявил производитель, но здесь мне очень понравилось. Тесты вы сможете увидеть в окончании обзора. Ну и помните, что есть тайм-коды. Вы всегда сможете найти быстро нужную информацию. Ну и с учетом, что здесь стоит 12-й Android, но тут есть своя оболочка от компании Blackview. Давайте зайдем о системе. В разделе о телефоне как раз указано, что это DocOS
3.1, и здесь можно как раз увеличить оперативную память. Вот в этом меню добавляем еще себе около 6. Это если вам надо. Можете отключить. Вообще не будет ничего работать. На работу это никак не повлияет, а с годами вдруг вам покажется маловато, что-то как бы оперативное маловато. Кстати, вот сейчас я ее очистю, и кажется, должно показать, сколько задействовано. А нет, нигде такой функции нет. Есть также разделение экрана. Запускаем любое приложение, ну, например, из диспетчера задач, выбираем 3 точки, разделить экран и выбираем, к примеру, настройки. И работает как в вертикальном, так и в горизонтальном состоянии, причем быстро. Режима, чтобы можно было клонировать приложение, я не обнаружил. Я писал клон, ничего не находит. Также заходил в настройки приложения, и здесь нету этого меню. Также есть игровой режим, детский режим, морозилка замораживает установленное приложение и вообще они пропадают с телефона. Их вы просто не видите, но они есть. Не удаленные, но есть. Также собственное меню управления системой, очистка, интеллектуальное энергосбережение, игровой режим, управление приложениями. Можно включить автоматическую очистку и автоматическое обновление по Wi-Fi этого приложения. Зайдя в детский режим, смартфон под контролем родителей превращается в контролируемое устройство. Что смотреть, сколько им пользоваться, как играть. Кстати, делал недавно на вот такой вот планшет детский Blackview Tab 7 от Blackview. Планшет, который реально в корпусе для деток. Обзор смотрите вот здесь в подсказках. Но может кто-то захочет его взять и для родителей постарше, потому что меню там приспособлено под большие значки, под нажатие пальцами. Прям вот явно видно, что непростая менюшка. Ну и, конечно, поддержка есть всех Google сервисов, Play Market и так далее. Давайте посмотрим тест AnTuTu Benchmark. Запускаем его. Я уже провел его. Тесты выдали прекрасные. 354 847. Это развернутые показатели. Смартфон шустро работает. Во время тестов температура поднялась на 3 градуса. И аккумулятор сел на 4%. Но тесты есть тесты. Провел также тест памяти 30281. И вот здесь эти показатели по скорости считывания, копирования и так далее. И сейчас еще зайдем, изучим все характеристики именно по меню самой программы AnTuTu Benchmark. Модель и тип платы указан. Также указан Android. Здесь ниже указан процессор Helio J96, графический модуль Mali J57 MC2, разрешение экрана подтверждается, задняя камера 50 мегапикселей 8.03. Здесь 3 модуля, все работают, основной на 50. Также здесь есть 8-мегапиксельный широкоугольный, вот он, и макро. Передний на 16 мегапикселей. Задний модуль с разрешением 1920 видео на 1080, но производитель в меню строил, что может снимать и в 2К. В 60 кадров не имеет возможности снимать на 1080, что минус. Лучше бы сделали вместо 2К 1080 20 кадров. Тест экрана, видно, отображается, что поддерживает максимальное разрешение на 120 Гц. Плотность пикселей 401 dpi и яркость тоже очень хорошая. Процессор Helio J96 на 8 ядер, 2050 МГц, максимальная частота разгона. С головой хватает для повседневных задач и даже игр на хорошей графике. Камера поддерживает стабилизацию видео, вы сможете тесты увидеть в полноценном обзоре, и очень хорошо отрабатывает ночная съемка с минимальными шумами, как видео, так и фото. Проведем тест экрана, прикасаемся, 10 касаний с легкостью определил. Емкость встроенного аккумулятора 5000 мА, и прямо вот по тестам выдает один в один практически 5000 мА. Срабатывает и в YouTube держит отлично. Тест вышел уже на канале, вы, наверное, его сегодня видели в день выхода, или же можете посмотреть вот здесь в подсказках. И расход, нету какого-то саморазряда мощного, как я и говорил, и мне нравится, как держит эти 5000. То есть в других смартфонах по оптимизации оболочки здесь компания Blackview достигла такого уровня, что нету сумасшедшего саморазряда. Мне кажется, когда чистый Android быстрее разряжается даже. Давайте посмотрим по связи. Отличный здесь GPS, двухдиапазонный Wi-Fi 5 ГГц 2.4. Также поддерживает режим репитера. Включаем точку доступа, Wi-Fi не отключается, идет раздача. Это значит, что раздает дальше интернет. По поводу Bluetooth 5.0, NFC, конечно же, работает. В настройках здесь это меню включаем, и вот
NFC активен, расплачиваться в магазинах или в транспорте. Также поддерживают все бенд-стандарты. Вот на экране вывел их, чтобы можно было полноценно использовать его как 4G. 4G есть на обеих сим-картах. Теперь по датчикам. Здесь их 13. Акселерометр, игровой вектор вращения, геомагнитный вектор вращения, датчик силы тяжести, гироскоп, датчик освещенности, линейный акселерометр, магнитометр, датчик ориентации, датчик давления, датчик приближения, вектор вращения, шагомер, детектор шага. И все. Остальных датчиков нету. Пишет, не поддерживается. Запустим как раз тест GPS сейчас. Помимо того, что вы видели компас, он уже вышел на связь сразу, прям вот мгновенно. 45 видит, 17 используется, 18. Хотя я запускал его последний раз неделю назад. Прям, посмотрите, что делается. Связь отлично, прием. То есть явно здесь мощная GPS-антенна. Это GPS, Beidou, GLONASS, Galileo и, по-моему, Navstar, если я правильно помню. То есть все типы спутников. Сигнал отличный, просто радует сердце путешественника или того, кому нужен навигатор в автомобиле. Теперь будем проводить тест звука, и если вы хотите понять действительно качественный звук, то вам необходимо будет использовать наушники. Для чего? Чтобы вы услышали, какой здесь объемный звук, потому что я буду использовать два микрофона. Первый, который сейчас записывает петличку, но он пишет монозвук и не передает всего объемного звучания. А второй, это буду использовать звук камеры, которая имеет способность записывать с помощью 6 микрофонов. Но я буду использовать 2 стереорежим, и он будет записывать все, что происходит перед камерой. Теперь давайте запустим эту программу. Вначале просто моим микрофоном и запускаю. Звук максимальный. Стерео класс. Вокал классный. Это просто вот петличным микрофоном. Пару, чтобы вы услышали звук, голос. Действительно, система Harman Kardon отрабатывает отлично. Басик, слышите какой? Есть мелодии, которые тихие, на моем смартфоне Poco они громче играют. То есть динамик здесь как бы с защитой. Но так реально орет громко, мне приходится перекрикивать. И средний, высокий вы явно слышите. Теперь я отключаю звук петлички. Камера сейчас приспосабливается. Приближаю. Пишет все, что происходит перед камерой. Без обработок. Как в одном видео говорилось, без монтажа. Нравится мне звук. Мечтал я, чтобы в противоударном был стереозвук, причем не просто какой-то, а классный. Дождался. Думаю, этих тестов достаточно. Включил уже петличный микрофон и предлагаю перенестись в тест игры. Установлена игра Asphalt 9. Посмотрите, как она быстро запускается. Я скажу, что получал полное наслаждение во время игр, и я здесь сделал заметку, сколько идет расход за час. Запускаем игру. Запускается быстро, работает шустро. Проедемся. Теперь перехожу в управление я.
графика, звук и так далее, все отлично. Кстати, когда играешь, не совсем привычно, динамик здесь находится возле руки, и не совсем бывает удобно, ты его бывает слегка прикрываешь. Но это сильно не выдает, но как тот, кто понимает, что здесь стереодинамик, хотелось бы слышать более открытый вариант, да, чтобы он, звук этот не закрывался с собственной рукой. Давайте посмотрим в блокноте, эта информация здесь записана. Яркость была установлена на 30%, и за 1 час игры было расходовано 17% заряда. Это отличные показатели, можно высчитать, сколько в игру, вот на 30% можно часов поиграть. Если запускаете игровой режим, то здесь можно сразу игру отсюда запустить, и приоритет будет игре, стриму и так далее. Если вы хотите настроить, чтобы вас никто не беспокоил, ничего не отвлекало, и вы полноценно могли погрузиться в игровой мир. Так сказать, полчаса поиграю, отдохну, расслаблюсь, и никто не беспокоит. Сейчас я буду ругать этот смартфон, потому что у него во время разряда ниже 15% отсутствует возможность включить фонарик. Родными приложениями в камере этого сделать нельзя. Не знаю, можно ли это сделать, установив какие-то сторонние приложения. Это вы уже можете сами поэкспериментировать, но то, что приходит из упаковки, это очень расстраивает. А теперь я буду с вами честен, я не нашел минусов у этого смартфона. Ну, все, что производитель заявил, все соответствует. Все, что приходит в комплекте, все качественное. По качеству сборки претензий нет. Но это же еще не все. Я же вам не сказал еще одну фишку. Может кому-то пригодится. Хотя в комплекте нет зарядного устройства беспроводного. И у производителя я тоже пока не нашел. Может появиться. Но данный смартфон поддерживает скоростную зарядку на 30 Вт. У меня в руках тоже от компании Blackview на 10 Вт. От моего смартфона Blackview 6800, который у меня был 4 года назад. 10 Вт, даже слегка вот ткань, материал пожелтел, мне кажется. Это золотая окантовочка такая. Классная зарядка. Сейчас я вам покажу, как происходит заряд. Беру Powerbank Baseus Blade. Вот такой вот красавец. И обзор я на него, конечно, не выпустил, потому что покупался до войны. Без всяких коробок я его вывез, но как есть. Ну, классный. Подключаем зарядочку. Засветился здесь индикатор зеленого цвета. И теперь на него просто вот так вот кладем. Пошла зарядка. Видели какой эффект? Давайте еще раз покажу. Убрали. Сейчас потухнет. Вместо красного вообще потухнет. Вот так. Загорелся. Может, не положил правильно. О, вот сейчас пошла зарядка. Смотрите, какой эффект. И здесь отметка есть, что идет зарядка с помощью беспроводной зарядки. Посмотрите, как отображается. Видите? В уголку. Вот если снимаю, снял, пропало, поднес, появилось. Здорово. Но с помощью такой зарядки 10-ваттной он будет заряжаться, конечно, около 3-4 часов. С помощью 30-ваттной он будет заряжаться, наверное, 2,5 часа где-то. Но с помощью родного зарядного устройства будет заряжаться 45 минут без всякого перегрева, нагрева и так далее. Конечно же, я оставляю ссылку на зарядное устройство беспроводное 30-ваттное в описании под видео. Ссылка на сам смартфон. Цена у него соответствует его параметрам и характеристикам. Все умеет, ничего не боится, но все равно беречь нужно. Не думайте, что это прям вот гвозди можно забивать. Хотя, если бы прислали бы в подарок смартфон один для тестов, чтобы я проводил краш-тесты, то тогда бы я, может быть, это бы и делал. Но это не мой. Но спасибо Татьяне за доверие, что смог протестировать его, и он себя чувствует великолепно, никаких нигде нет запотеваний, вода не попала, все отлично работает. И не забывайте закрывать заглушки, потому что можно, вдруг попадет куда-то в мокрое место, будет очень плохо. Ну и пыль сюда не попадает, с годами он не попадает, стружки и так далее, ничего. Кстати, здесь тоже стекло, вот это у нас стекло, поэтому отлично, ну, будет не царапаться от шершавых рук, может быть, или еще чего-то. Я явно доволен,
Не знаю, как вы, но мне очень понравился этот смартфон. Однозначно рекомендую. Теперь вам осталось посмотреть тесты камеры и оценить труды лайком. Не забудьте это сделать и не забудьте подписаться. Подписаться на телеграм-канал, ссылка есть в описании. Там вы первыми будете узнавать о новых гаджетах, которые поступают на обзор и как происходит тестирование или того, что остается за кадром. А я с вами прощаюсь. Съемка в подземном переходе. Качество видео. Холодно, но безветренно здесь. Съемка передним модулем камеры. Отличная съемка. Мне очень нравится. Пока никого нет, можно поснимать. Так, зайду и включу задний модуль камеры. 1080 и 30 кадров. Ну вот. Ну и теперь я возьму задний модуль камеры Echo 1080-30 кадров. Пройдемся. Есть стабилизация наверняка. И съемка, и звук в таком туннеле. Слышите? Очень классно снимает по цветопередаче. Ух ты! А это что? Шучу, ребята. Это я только что тестировал его. Здесь поставил показать планшет, который так называемый детский. То, что у него неубиваемый. Вот такой вот чехол с классной ручкой, который может в чемодан даже превратить. Такой себе портфельчик. Blackview Tab 7 Kids. Скоро будет обзор на канале. Тестируется передний модуль камеры. Вышел на улицу. И сейчас вы видите тесты переднего модуля камеры. Остановлюсь, постою, сфокусируется, как работает. Мне кажется, что на экране довольно много сочных цветов. На улице хотя и прохладно. Кстати, там с обратной стороны красиво играет скрипач. Сейчас отправимся там и протестируем задний модуль камеры. Красиво играет, берет за душу. Но помогло протестировать и камеру, и микрофоны, потому что пишется стереозвук. Дневные тесты. Всем спасибо. Тестирую сейчас в ночное время. Просто подсвечивается здание. Я сам в темноте стою. Реально темно. Запускаю часы. Автофокус очень хорошо настраивается. Есть стабилизация. Это 1080, 30 кадров. И вы слышите звук. Вот я помолчу. Ребята сейчас будут проходить. Можно даже услышать, что они говорят. Вот прошли ребята. Теперь включу 2К видео. Посмотрим, как себя ведет в этом режиме. О, кстати, по-моему, это Sirius. Sirius. Кс-кс. А может нет. Ладно, 2К включаю. Видео 2К. Ну, особо ничего не изменится. Есть тоже стабилизация. Но хочу отметить, что в 2К снимать широкоугольным объективом нельзя. Вот если я хочу включить его, то мне нужно переключиться на 1080 и потом переключиться только на широкоугольный. Демонстрирую. Вот с того же места у нас съемка идет на широкоугольный объектив, но есть одна проблема. Он не хочет в ночное время фокусироваться по объекту. Куда я ни кликаю сейчас по экрану, ничего не происходит. Только тогда, когда я включаю вспышку, вот он пытается как-то настроиться.
как-то прийти в себя. Вот. Ну вот теперь с автофокусом более-менее нормально. Только отключаю вспышку, он уже будет, наверное, получше. Вот знаете, как будто откалибровало. В общем, были какие-то проблемы. Пока не включил вспышку, вы сами видели. Это с этого же места. Сейчас обычной съемкой. Та же съемка уже с того же места, но очень увеличена. Поэтому вот такие вот тесты ночные. Я сейчас, друзья, стою в полной темноте. Вы меня не видите, но если вот так, я здесь. Это съемки на передний модуль камеры. Я выхожу под освещенное здесь столбик, фонарь светит. На улице очень ветрено. Не знаю, как будет меня слышно, но сейчас в Украине идет штормовое предупреждение. Это, кажется, ураган Вилли. По-моему, так. Впереди меня уже освещается улица. По-моему, есть отличная даже стабилизация, потому что в настройках она активируется. Вот я вышел. Сейчас уже вот освещение уличное. Ого. Тут нарыли. Ремонтные работы. Ну и сейчас выйду в город. Там поснимаем. Там освещенное место. Железнодорожный вокзал. Может, что-то было не очень хорошо слышно. Но когда ветер задувает микрофон, естественно, что даже шумоподавитель не поможет.